У нас в прямом эфире по телефону Алексей Тамразов, общественный активист, который находится на берегу озера Данузлав. И вы, Алексей, наблюдали за этим боем. Вот расскажите нам, что вы видели. Добрый вечер всем. Около пяти часов отключили свет в поселке Медведево, которое находится рядом. Заехало два команды с российскими и военными. Отцепили и практически никого не подпускали на берег с этой стороны. С той стороны уже были военные для того, чтобы не снимали видео, для того, чтобы меньше людей приехало. это видео. В около шести часов э, начался штурм. Прилетели два боевых вертолета. Сначала они долго кружили, Корабль э, наш Черкасово не стоял на месте. К сожалению, с утра у него произошла поломка. У него поломался один из рулей. И поэтому он не мог маневрировать полноценно, он кругами постоянно ходил. Появилась также с утра течь. Об этом не давали информацию, для того, чтобы она не попала к российским военным. Прилетели два вертолета, кружили над ним минуты три. Затем высадили десант. После этого мы слышали уже только стрельбу. Ну, очень много стрельбы. Я понимаю, что в основном стрельба была в воздух. И э, ребята, все моряки, по итогу, зашли вовнутрь, закрылись э, в, не знаю, в но в самой большой каюте. И все это время их пытались оттуда вынуть. По итогу они вскрыли э, наших ребят. И подошел в буксир Ковель, который ранее был уже у российских военных, зацепил его и тащит сюда в порт Новозерное для того, чтобы поставить его у стенки причала. Вот я нахожусь как раз возле ворот в порт уже, но по факту я думаю, что через 2-3 часа их только сюда притянут. По предварительной информации все целы, все детали мы сможем узнать только тогда, когда выйдут на связь уже командир корабля. Алексей, скажите, а вот эта информация, которая, об которой мы узнали, что российские военнослужащие поставили взрывчатое вещество, никто не знает? Да, к сожалению, к сожалению, это больше фантазия по факту этого. По, по, по моей информации и по информации от тех, с кем я созванивался, этого не было, потому что ну, наши ребята могли подумать, что российские военные могли их напугать, но по факту этого нет. Спасибо, Алексей.